Ну, вот еще что нашли. Тут собрано неправильно. То есть, получается, вот это вот, оно должно быть вот тут сверху. А они его, там вырез под нее есть, а оно просто вот тут лежит, вот так вот болтыхается вот это все. Вот оно, все болтыхается. Так, что еще? А, ну да, креплений вот тут нету. То есть оно вот так вот ходит. Ну, кстати, толщина тут прям огонь. Это надо просто зафиксировать. Здесь вот эту вот лямку разрезать, зафиксировать вместе с этими, проклеить здесь, чтобы вот это было все приклеено, а не вот так вот болталось. Ну и еще из такого, вот тут вот воздуховод есть, который в ноги идет. И он вообще очень плохо держится. То есть он может... Вот, звук слышите? Вот это вот тоже может быть. Тоже надо это проклеить. И с той стороны то же самое.